Всем привет, друзья! Приветствую вас на канале Переесть. Сегодня будем готовить интересное блюдо. Оно тоже будет связано с Новым годом. Главный герой — это вот такие вот куриные пупки или куриные желудки. Кто как их называет. Ну вот смысл один и тот же. Вот такие вот ингредиенты. Ну, как обычно, граммы, литры, миллилитры будут в ссылочке в описании. Сейчас расскажу. Будем готовить по двум вариантам. И не отключайтесь. Советую поставить лайк этому видео, подписаться на канал и быть в курсе всего самого нового на нашей кулинарной студии. Поехали. Первым делом расскажу, что буду делать. Это будет у нас куриные пупочки, куриные желудки, конфи. Конфи с французского — это значит запеченные в масле. Для этого мне понадобится вот такая вот банка. Будем ее сейчас собирать. Вот. Ну и расскажу видение классического конфи и то, что я хочу приготовить в горшочке, вот так вот празднично. Сделаем классику. А прежде чем делать эту классику, нам необходимо будет сейчас разобраться со всеми желудочками. Для этого возьмем их поближе, посмотрим, что у нас там есть. Желудки чистим на предмет остатков пищи, на такие вот зеленые части, ну или какой-нибудь лишний жир. Вот этот вот отличный желудочек. А вот здесь есть немного жирок, можно подсрезать. Конфи с французского переводится как способ приготовления. От него же и произошел конфитюр, конфета там и все остальное, связанное с карамелизацией. Это термический способ приготовления. Зачастую это у нас мясо, курица. При достаточно низкой температуре с использованием большого количества масла. Этот способ позволяет продукт сохранить в течение нескольких месяцев. То есть приготовить его надолго. Потихонечку добавлять себе в пищу, кушать. То есть консервировать. Ребята, вот тут у нас практически кило 200. Соответственно, вот столько обрезков получилось. Вот жирок я снял. Сейчас продолжаем. С мясом мы закончили. С желудками отправляем их обратно. Некоторые люди не хотят связываться с куриными желудками, поскольку они, по ихнему мнению, очень жесткие. Это очень недооцененное блюдо. И мясо, ну, в частности, это субпродукты. Поэтому советую им пользоваться. Оно очень вкусное. Главное, правильно его приготовить. Друзья, жирок я этот сразу отправлю в баночку нашу. Он нам пригодится. Будет вкусно. Отлично. Используем это куриный жир. Друзья, на следующем этапе займемся вкусами. За вкусы у нас отвечает лаврушка. Я 2 отправлю сюда. Соответственно, перчик. Вот у меня такой вот душистый. Вот. Веточка розмаринчика. Чесночок. Я вот так вот порционально нарежу. 2 зубка достаточно. Это у меня стебли кинзы. Я их замораживаю, оставляю. Добавлю для вкуса. Они абсолютно чистые. Вот просто разморозились. Поэтому немного потеряли вид. А так в целом они очень ароматные. Черный перец обычный. Горошком. Ну, добавлю по вкусу. И также нам лучок понадобится. Лучок произвольно режем. Можно помельче, в принципе. Можно покрупней. Я сделаю помельче, чтобы у меня место меньше занимало в банке. Лук придаст нашему конфи сочность. Будет вкусно. Будет классно. Так, ну еще половинку морковки. Так вот напополам. Ну, такие вот кусочки. Для ароматики добавляем цедру апельсина. Я снял с одного апельсина. Вот можете видеть, вот он.
Какой аромат. Ну и туда же отправляем пупочки. Или желудки. Кто как называет их. Здесь вот у меня их немного получится. Чтобы из банки все не вылилось, не дай бог, я поэтому не буду закладывать под самый верх. Вот так вот оставлю. Ну и далее заполняю его подсолнечным маслом. Отлично. Масло заполнилось, добавляем соль. В принципе все, мы все добавили. Отправляем в духовку на температуру 100-120 градусов. Часа на 2-2,5 уверенно будет приготавливаться. Пока займемся другим вариантом. Сделать достаточно праздничным, немного по-другому, немного отойти от классики. Ну и вкус у него совсем другой будет, я так думаю. А может быть, будет одинаковый. Об этом мы узнаем в самом конце. Друзья, займемся вторым вариантом. Для второго варианта мне понадобится сливочное масло. Покажу на примере одного горшочка. Остальные соберем аналогичным образом. Вот так вот щедро кладу сливочного масла. Далее у меня пойдут вкусы. Это лаврушка. Это у нас душистый перец. 2 этих. Я сделаю один вот экспериментальный, попробую с бадьяном, как по вкусу, мне просто очень интересно. Перец черный горошком. Апельсинку добавим на дно. Ну, вот эту я не буду, наверное, добавлять. Вот. Вот так вот. Вот одну половинку вообще. Ну, можно 2. Давайте 2 добавим. Для вкуса, соответственно. Добавлю немного тимьяна. Он же чабрец. Уже очень хорошо запахло. Морковь нарежу. Совсем чуть-чуть. Хотя можно, в принципе... Ну, я думаю, достаточно. Вот вообще четвертинки хватит. Чесночок точно так же крупно. 2 зубка. Стебли кинзы. Я добавлю вот 2 штучки. Розмарин. Вот так вот, половинку. Это потом мы все вытащим. На веточке удобнее использовать, поскольку его можно потом будет изъять из нашего уже готового блюда. Половинку луковицы. Чтобы у нас все сочнее было, советую лук пресолить сразу. Вот я его присолю, чтобы он лучше свой сок отдавал. Ну и далее пупочки. Их тоже просолим. Ну, смотрите, сколько много их можно сюда запихнуть. Вообще шикарно. Досаливаем. Чабреца. Ну, можно сверху масло добавить еще чуть-чуть. Вот так вот. Вот совсем чуть-чуть я добавил. Чтобы наши приправы заиграли. Чтобы было вкуснее. Так, в принципе, у нас все. Горшок собран. Друзья, я все подготовил. В некоторые из них я добавил сверху лук, поскольку у нас его будет немного больше. Я экспериментирую, вы вместе со мной, и уже готовим очень вкусно. В любом случае, вот так вот. Я здесь добавил немного приправ. Здесь я добавил только соли. Здесь приправ. Здесь просто лук. В общем, закрываем крышки. И с помощью вот такой вот очаровательной прихватки отправляем наш горшок в духовочку. Видите, там готовится у нас все. Класс.
С остальными поступаем аналогично. Друзья, давайте посмотрим, какой процесс происходит в нашей духовке. Конфи готовится, масло булькает. Это просто что-то с чем-то. Медленное приготовление творит свои чудеса. А еще скоро мы будем пробовать. Друзья, прошло 2 часа с лишним. Попробуем, что у нас получилось. Вариант конфи. То есть мы готовили его в масле. Для того, чтобы подавать, я использовал салфетку. Это второй вариант. Приготовленный у нас в горшке. Я думаю, что температуры в горшке недостаточно было, поскольку у нас было неравные условия. Соответственно, здесь было открыто, крышки не было, здесь крышка была. Соответственно, сравним по вкусу, что получилось. И первый вариант конфи. Посмотрите, мясо внутри розовое. Попробуем на вкус. Друзья, это реально ресторанный рецепт. Невероятная нежнятина. Очень вкусно, очень нежно. Чувствуется вкус апельсина, всех наших пряностей. Прям вообще просто первый вкус это вот апельсин. Апельсин очень сильно дает. Прям цедра сработала изумительно. Пробуем второй вариант. То же самое розовое мясо наших желудков. Пробуем. Чувствуете хрусткость, да? Более хрустящая, более жесткая. К сожалению, мы подтвердили тот вариант, что конфи классическая от французов это просто что-то с чем-то. Поэтому, друзья, используйте вот такой вот вариант приготовления. Конфи это просто что-то, ну, я не знаю. В горшке, соответственно, надо готовить, мне кажется, больше. И температура другая должна быть, потому что у нас глиняные горшки. Вот, что я и сделал. Я сейчас добавил температуры. Очень нежно, очень вкусно. Ароматика божественная просто. Реально, вот вариант ресторанное блюдо. Хотя в масле, ну, не слишком правильное питание. Но это очень вкусно. Обалденное горячее блюдо на Новый год. Друзья, пир есть, можно вкусно конфи поесть. Вот такое вот обалденное конфи. Там овощи еще есть, надо до них добраться. Поставьте лайк этому видео. Я для вас очень старался. Подпишитесь на канал, ссылочка будет в описании. До скорых встреч, всех с наступающим. Всем пока.